Мы ознакомились с функциями y равно x, модификация y равно x квадрат. Хотел бы обратить внимание на один участок, на котором эти функции проходят, и более детально его посмотреть. Потому что, как правило, мало на него обращаем внимание, а это стоит внимания. У нас есть две функции y равно x, y равно x квадрат. Посмотрим участок положительных значений x от 0 и до плюс какого-то значения. Возьмем только положительную область, отрицательную оно практически так же. И все это рассмотрим в более укрупненном масштабе. Это значение, пусть это будет значение единицы, большое такое значение, это будет единица y, по x это тоже будет единица. Это положительная область x, это область x отрицательная, мы ее рассматривать сейчас не будем, и это, естественно, положительная область y от 0 и так далее. Это отрицательная область y. Рассмотрим сейчас именно вот этот участок от 0 до единицы. Построим табличку для y равно x, табличка значения x. Возьмем такие значения от 0 до единицы. Возьмем значение 1/8 часть, это будет половинка, это будет 1/2, это будет 1/4, где-то будет 3/4. Естественно, вот это у нас будет 1/8 часть, 2/8, так и так далее, и так далее. Вся будет 8/8, здесь у нас где-то будет 7/8. Берем значение 1/8, 1/4, 1/2, 3/4, 7/8 и единичку. Берем только одну вот эту положительную область. Не будем рассматривать то, что делается у нас в отрицательных областях, только посмотрим здесь. Ну, естественно, когда y равно x, y то же самое будет равен этим же самым значениям. 1/2, 3/4, 7/8 и единичка. Проведем эту линию, которая будет проходить под практически как такое выглядит в виде квадрата. Вот это все. И проводим линию y равно x. y равно x. Теперь посмотрим, какие будут значения для функции y равно x квадрат на этих же самых точках. То есть, если у нас 1/8 это 1/8, 1/4, она получила тоже значение 1/4, 1/2, это получается тоже половинка 1/2, 3/4. Это будет где-то 3/4. И последняя, вот эта точка, которая ближе уже к единице, она тоже ближе к единице. Посмотрим, как будет выглядеть значение именно в этом промежутке. От 0 до единицы, нас интересует 0 до единицы. Как будет выглядеть прохождение этих двух функций. Берем те же самые значения. 1/8, 1/4, 1/2, 3/4, 7/8 и единичка. 1/8 в квадрате. Это будет 1/64. 1/4 в квадрате. Это будет 1/16. 1/2 в квадрате. Это будет 1/4. 3/4 в квадрате. Это будет 9/16. 7/8 в квадрате, 49/64 и единичка. Теперь посмотрим, как будет выглядеть график этой функции именно в этой области, от 0 до единицы. Чтобы мы понимали, как иногда строят эти графики с одинаковым углом наклона именно в этой области. Поэтому хотелось бы обратить внимание о том, что там есть свои особенности. Итак, у нас есть 1/8 значение. В данном случае 1/8 нужно разделить вот это на 64 части. Это будет 1/8, если мы разделим, эта часть будет 1/16, еще разделим, то есть где-то 1/8 это будет вот здесь график. Это очень близко. Y будет 1/64. Эту всю часть нужно разделить на 64 части. Я приблизительно делю, но во всяком случае тут будет видно, как это все будет выглядеть. 1/4. Значит, 1/4 у нас будет 1/16. То есть 1/16 это половинка вот этой части, четвертая где-то вот здесь, видите? 1/2. Когда 1/2, это будет равно 1/4. Вот здесь. Вот так. Следующее 3/4. Это будет 9/16. Чуть выше 9/16 приблизительно можно оценить как чуть ниже половинки. Где-то вот так. Следующее еще выше. Когда единица, то будет единица. То есть график функции y равно x квадрат. Смотрите, как проходит. Ну, выше он, конечно, пойдет уже выше. Видим о том, что на промежутке от 0 до единицы y равно x и y равно x квадрат. В данном случае вот напишем 2. y первое равно x и равно x квадрат. На вот этом промежутке от 0 до единицы y первое будет больше, чем y второе. Дальше, естественно, когда x больше 0, больше или равен 0 или меньше единицы. Вот в этом промежутке. Если x у нас больше единицы, тогда, естественно, y вторая будет больше, чем y первая. На этом промежутке, благодаря тому, что здесь дробные значения, естественно, поэтому
возводя дробь в квадрат, получаем меньшее число. Поэтому те рисунки, которые придется делать для того, чтобы совмещать вот эти две функции на каком-то графике, не забывайте о том, что вот здесь в области 1, 1, если, например, сравнивать две функции, возьмем для примера y равно x квадрат и y равно x по модулю. Почему по модулю? Ну, для того, чтобы модуль шел точно так же, как x квадрат наверх, и мы могли посмотреть, идет график функции x по модулю, вот это единичка, это минус единица, это значение единицы, это двойка, дальше значение x и значение y. А график функции y равно x квадрат будет идти вот так. Об этом необходимо не забывать, и когда соответствующим образом рисовать график прохождения функции, понимать о том, что в этой области они проходят y по x, y равно x идет выше, чем y равно x квадрат. А дальше, уже за единицей, x квадрат, он, естественно, обгоняет уже значение функции y равно x.